Чергова гра і чергова поразка миколаївських баскетболістів. 29 березня в Черкасах муніципальний баскетбольний клуб Миколаїв провів останню календарну гру регулярного чемпіонату Суперліги і поступився місцевим мавпам з рахунком 95-77. Втім, клуб все-таки потрапив до плей-офф. А тим часом муніципальний футбольний клуб Миколаїв минулими вихідними на рідному стадіоні провів перший офіційний домашній матч у 2015 році. Отнюдь не футбольной погодой встретил Николаев участников 19-го тура Украинской первой лиги. Под аккомпанемент непрекращающегося дождя и штормового ветра МФК Николаев проводил свой первый календарный домашний матч в наступившем 2015 году против Днепродзержинской стали. Капризная погода, скорее всего, распугала большинство болельщиков. И лишь по-настоящему преданные родному клубу поклонники, несмотря ни на что, пришли поддержать обновленный МФК Николаев. Хозяева поля первый тайм данной встречи выиграли. На 29-й минуте матча днепродзержинцы в своей штрафной свалили на Софьяннике. Арбитр Бондаренко назначил пенальти. 11-метровый четко реализовал Валерий Старублевцев. 1-0. Данный счет продержался до 64 минуты поединка, когда гости с интервалом в 6 минут сперва восстановили равновесие, а затем и даже вышли вперед. 1-2. Как ни старались Николаевцы отыграться, в этот вечер уйти от поражения корабелом так и не удалось. Я думаю, что ребята понимают, что можно играть и с лидерами в этой лиге, можно играть с любой командой в нашей лиге, просто чтобы главное, чтобы была у них больше уверенность. С такими играми и приходит уверенность э, в собственные силы. Свою следующую календарную встречу Мавка Николаев проведет 4 апреля в Чернигове, где встретится с местной Десной. Артем Рыбаков, Павел Ткаченко. Специально для МСН.